Сейчас вы узнаете, настоящий вы рыбак или нет. Ну, в первую очередь, настоящий рыбак, купуя себе рыболовный костюм за бешеные бабки, а в гости ходит в джинсах и когти из секонда. Для настоящего рыбака крокодилы, кобра – это не животные. Настоящий рыбак другому рыбаку рыболовные снасти на подарок всегда купует в Авроре. Ну, так сказать, чтобы подсекать конкуренцию. У настоящего рыбака Николы нема время доставать ножик. Ему нужно быстро все откусывать зубами. У настоящего рыбака рядом с колбасой всегда лежит мотыль или опарыш. У настоящего рыбака здесь далеко в коробке, ну по-любому должен лежать красный лад для ногтей. Настоящий рыбак после рыбалки всегда лягает спать. Потому что настоящая рыбалка – это труд, а не отдых. Ну и на крайняк. Старый рыбак говорит, что ловит руки. Молодые больше склонны до того, что ловят снасти. А настоящий рыбак знает, что будет ловить те, что он выдавился в крайнем видосе в Ютубе и уже заказал. Всем чао!